Всем привет, с вами я, Кадрик Фим, и сегодня буду играть в 99 ночей в лесу. В эту игру уже очень много людей играло. Она уже стала популярной игрой. И сейчас я буду в нее тоже, думаю, поиграть. Тут еще вышло обновление про рыбалку. И оно очень прикольное, я уже ее затестил. Она очень прикольная. Чуть-чуть. Так. Так. Я хочу сейчас... О, вот как раз это домик уже. Я думаю, сейчас сразу удочку возьму. Патрончики. Сразу хочу удочку взять. Так. Хочу сейчас рыбку половить. Это очень прикольный лосось. По сути, это должна быть макрель, но почему-то ее называют лосось. Ну, в игре почему-то она лосось. Хотя не похоже на лосось. Лосось как будто по-другому выглядит. Так, сундучок. Так, надо убить волка. Фух, чуть не сдох. Капец, если я бы сейчас еще одно мясо съел. Так. Ну что, у меня здесь есть? 2 рыбки. Вот это. Главное, чтобы сейчас меня не заметил этот волк. Это я не хочу умирать в начале игры. Потому что это очень будет ужасненько. Так, до свидания, волк. Спасибо, ну до свидания. Я думаю, убегу от тебя. Ну да, свидульки. Фух, еще один сундучок. Если хороший топор выпадет, вообще будет прелестно. Ну, конечно же, он выпадет. Фух, чуть не умер. Как ночь приближается. Так, как будто уже что-то подкрутились с днем. Как будто что-то с ним не так. Потому что он как будто слишком чересчур очень маленький. Так, я хочу уже сразу карту скрафтить. Мне бы сейчас еще кролика вот зарубить. О, лапка выпала, вообще кайф. В первый же день у меня есть хороший топор, хороший мешок. И сейчас будет старый фонарик и копье. Сейчас я хочу еще карту кровать скрафтить, если я успею. А я должен успеть. Да, нет. Так, не прямо, ну ладно. Так, мне хватит на кровать. Вот на кровать ровно хватило. Все, фух. Я успел. Так, дерево внутри скалы застряло. Ну, хоть выпало. Хочу костер сделать 4 уровня. Но как-то не получается. У меня только 2. Уже только 3 уровня. Так, короче. Старый фонарик. И сейчас копье будет. Давай копье, давай. Не хочет копье меня отдавать. Ладно, копье выберу. С помощью копья я могу ребенка уже спасать. Копье есть, ребенок
Значит, уже на месте. Уже третий день с помощью кроватки. Сейчас я пойду ребенка спасать. И... О, здесь еще вторая есть. Вышка вторая. Я чуть не сдох. Ну как чуть не сдох? Так. Слышь ты, волчок. Вот так я могу уже спокойно волка убивать. Ну вот с топором волка убивать так себе. На третий день я уже спасаю ребенка. Че мне тут? Дерево? Ой. Ой. Да не плачь ты. Это видео я, наверное, разделю на 3 части. Это будет первая часть, потом вторая и третья. Потому что эта игра очень долго будет занимать. И самое главное, не умереть где-то там. На каком-то 40 каком-то дне. У меня пока что рекорд. Это только 103-й день. Это уже можно считать, прошел эту игру. Это цель этой игры, типа, дожить 99 дней. А я уже дожил. Там сколько там... О, это 103, по-моему, да? По-моему, 103 я говорю. Шина, она мне нужна. Может, волка убить? Ой! Не, нафиг надо убегать. Убегать надо. Как-то перехотелось мне убивать его. Как-то уже перехотелось. Ну, у меня уже револьвер, есть копье, есть все. Вообще капец. Можно даже второго ребенка скоро спасать. Ой. Да что ты... Так, сначала мне лучше покушать. Потом взять вот это и вот это. И вот это. Вот так вот. Потом мне надо сделать солнечный циферблат. Сделаю его. Поставлю его с этой стороны. И пойду добывать деревья. Хочу очень много саженцев, чтобы потом посадить в одно место и вообще сундучок. Так. Хороший мешок, он мне нафиг не нужен. Может, на крафт? Ладно, я же хотел не на крафт. Сейчас, думаю, 4 уровня костра сделаю, и потом пойду второго ребенка спасать. Еще скоро нападение, по-моему, должно быть. Так. Если не ошибаюсь, то чтобы до 4 костра, уровня костра надо сделать, надо 45 деревьев. Блин, только 71%. Так, мне надо еще очень много дерева. О, что? Примерно еще 15 дерева. Ну, типа 15. Чтобы у меня было в мешке 15. Так, все. Сейчас тогда буду это дерево. Все, получается 4 уровень костра обеспечен. И я пойду. Сейчас я пойду уже убивать альфа-волков. И лучше, на всякий случай, мне надо будет по пути найти бандажи, которые
Это будет капец фейл, если я умру. Так. Шесть саженцев, думаю, пойдет водичка после фермы. О, здесь неподалеку здесь у меня биомчик есть. Так, где у меня вообще... Я забыл, что мне для начала надо посмотреть по вот этой карте 4. А сейчас вот этот ребеночек. О, здесь очень много кроликов. И зря они здесь ходят. Ой, зря вы здесь ходите. Ой, мне уже хватает на шапочку. На 2 шапочки хватает. Так, мне сейчас очень много... Ой. Очень много еды понадобится. Сколько здесь лапок? 4 лапки. Через 44 секунды будет ночь. Пойду пока хоть чуть-чуть покоцаю вот этих альфа-волков. Нифига себе далеко. Ну ладно, я пока чуть-чуть покоцаю. Потом пойду обратно. А нет, в принципе, недалеко. Если вот здесь по пути будет 3 чили, надо будет посадить чили. Если будет по пути чили, то в принципе будет вообще быстренько сюда можно добраться. Их вообще ой, на изи фигачить. Так, олень, а вот тебя я не хотела сейчас встречать. Так. Сейчас думаю. Так, ладно, всем ладно. Продолжу в следующей серии. Всем пока, с вами был я, Кадрик Фин. До скорых встреч.